Пожалуй, нам всем нужно чудо, хотя бы немножко. Пусть это новое будет посуда или любимая белая кошка. Пусть это будет небольшое везение или даже большая удача. Или написанное с душой стихотворение или решенная задача. Пусть это будет чай очень вкусный или печенье с парным молоком. Или борщ с картошкой, капустой. Или встреча внезапная за углом. Пусть это будет улыбка близких. Для кого-то пусть будет детский смех. Для других это лист белый, новый, чистый. Для кого-то самый первый снег. Пусть это будет рука родная, та, которая в твоей руке. Или салют на 9 мая. Или щенок, что сладко спит в уголке. Пусть это будет подарок от друга. Или письмо, что так долго ждешь. Хорошие вести из ниоткуда. Монетка, которую ты найдешь. Пусть это будет новая песня или хорошо забытая старая. Моменты, когда ты с друзьями вместе. Чудесная новость, запоздалая. Пусть это будет солнечный день или дождливое осеннее утро. Когда все делать ужасно лень, но одновременно в квартирке уютно. Кофе хороший и добрая книга, стихи о любви и проза порою, рассвет или закат, удивление, интрига и вера, что счастье не за горою. Нам всем нужно чудо, пожалуйста, верьте. И примите его хотя бы немного. Дарите добро и улыбками грейте. И пусть ведет к счастью вас любая дорога.